В тот вечер Лондон был погружен в необычную тишину. Дождь мягко стучал по окнам Букингемского дворца, словно предупреждая о чем-то, что должно было произойти. Внутри, за тяжелыми дверями, королевская семья собиралась на закрытый ужин, редкое событие, где присутствовали все: король Карл III, королева Камилла, принц Уильям, Кэтрин, принцесса Уэльская, принц Гарри и Меган Маркл. Атмосфера была напряженной еще до того, как все заняли свои места. Гарри почти не смотрел на брата, а Меган сидела с холодной, почти непроницаемой улыбкой. Камилла тихо шептала что-то Карлу, но он лишь кивал, будто его мысли были далеко. Именно тогда появился неожиданный гость. Кевин Костнер. Его появление в стенах дворца вызвало едва заметный шок. Он был приглашен лично Карлом, и никто, кроме короля, не знал причины. Даже Уильям нахмурился, увидев актера, входящего в зал с уверенной походкой. Ужин начался в напряженной тишине. Разговоры были натянутыми, словно каждый боялся сказать лишнее слово. Но Костнер, казалось, не чувствовал этого давления. Он внимательно наблюдал за Меган, а затем, медленно поставив бокал на стол, произнес: «Есть вещи, которые больше нельзя скрывать». Все замерли. Гарри резко повернул голову в его сторону. Меган на мгновение потеряла контроль над выражением лица, но быстро вернула себе привычную маску. Карл III не вмешивался. Он просто смотрел. «Я долго молчал», — продолжил Костнер, «потому что думал, что правда никому не нужна. Но теперь она стала опасной». Кэтрин инстинктивно сжала руку Уильяма. Камилла нахмурилась, а Гарри напрягся так, что его пальцы побелели. «Меган», — тихо сказал Костнер, — «ты ведь знаешь, о чем я». В зале стало холодно. Меган улыбнулась, но ее глаза выдали тревогу. «Я не понимаю, о чем вы говорите», — ответила она ровным голосом. Костнер слегка наклонился вперед. «Тогда позволь мне напомнить». Он достал из внутреннего кармана старую, слегка помятую фотографию и положил ее на стол. Карл медленно взял ее и посмотрел. Его лицо изменилось. Камилла наклонилась ближе, затем резко отпрянула. «Это невозможно», — прошептала она. Уильям встал. «Что это значит?» Но Костнер не ответил. Он смотрел только на Гарри. И в этот момент Гарри, увидев фотографию, будто потерял дар речи. Его губы дрогнули, но ни одного слова не последовало. В его глазах отражался страх. Не просто страх, а осознание. А Меган, она больше не улыбалась. Гарри медленно опустился обратно на стул, словно силы покинули его в одно мгновение. Его взгляд был прикован к фотографии, лежащей перед королем Карлом III, и в этом взгляде было нечто большее, чем просто удивление, это было узнавание. Молчание в зале стало давящим. Даже дождь за окнами будто стих, уступая место тяжелому дыханию присутствующих. «Это подделка», — наконец произнесла Меган, но ее голос уже не звучал уверенно. В нем появилась едва заметная дрожь. Кевин Костнер медленно покачал головой. «Я тоже так думал, когда впервые это увидел», — ответил он. «Но затем я начал проверять. Архивы, старые записи, забытые имена. И правда оказалась куда хуже, чем можно было представить». Карл III аккуратно положил фотографию на стол, не сводя глаз с Меган. «Ты должна объяснить», — произнес он тихо, но в его голосе чувствовалась королевская власть. Меган не отвечала. Она смотрела на Гарри, будто ожидая, что он скажет что-то, защитит ее, но он оставался неподвижным, словно погруженным в собственные мысли. «На этой фотографии», — продолжил Костнер, — «изображен человек, который официально считается мертвым уже более 20 лет». Кэтрин резко вдохнула. «Но это невозможно», — прошептала она. «Возможно», — перебил ее Костнер. «Потому что этот человек был связан с очень темной историей. Историей, которая касается не только королевской семьи, но и Меган». Взгляд всех снова устремился к ней.
Меган сжала руки на коленях, ее пальцы побелели. «Это абсурд», — сказала она, но уже тише. «Вы не имеете права». «Я имею все права», — резко ответил Костнер. «Потому что этот человек — твой отец». Слова повисли в воздухе, словно удар грома. Гарри закрыл глаза. Камилла прикрыла рот рукой. Уильям шагнул вперед. «Что ты только что сказал?» Костнер не отвел взгляд. «Я сказал правду. Человек на этой фотографии не тот, за кого его выдавали. Его настоящее имя было изменено, его прошлое стерто. Но он не умер. Он исчез». Калтри медленно встал. «И ты утверждаешь, что он связан с Меган?» «Не просто связан», — ответил Костнер. «Он был частью организации, которая занималась устранением людей». Тихо. Без следа. В зале стало холоднее, чем прежде. Гарри открыл глаза и посмотрел на Меган. «Скажи мне, что это ложь», — прошептал он. Но Меган молчала. Ее лицо стало бледным, как мрамор. «Ты знала», — тихо произнес Уильям. Меган резко подняла голову. «Я не все знала», — сказала она, и в ее голосе впервые прозвучала паника. «Мне говорили, что он погиб. Я верила в это». «Но ты нашла его», — спокойно сказал Костнер. Она замерла. Этого было достаточно. Карл тяжело оперся на стол. «Когда?» — спросил он. Меган закрыла глаза. «Несколько лет назад, еще до того, как я встретила Гарри». Гарри отшатнулся, словно его ударили. «И ты не сказала мне». Она посмотрела на него, и в ее глазах было нечто странное, смесь страха и решимости. «Я не могла», — прошептала она. «Потому что если бы ты знал, ты бы никогда не приблизился ко мне». Костнер тихо усмехнулся. И это не все. Все повернулись к нему. Он сделал паузу, словно выбирая слова, но затем произнес. «Твой отец, он не просто жив. Он сейчас в Лондоне. И он уже начал действовать». Слова Кевина Костнера словно застыли в воздухе, но их смысл начал медленно проникать в сознание каждого. Лондон за стенами дворца уже не казался просто городом, он превратился в лабиринт, в котором кто-то скрывался и, возможно, уже наблюдал. Гарри резко поднялся. «Нет, этого не может быть», его голос был хриплым, словно он пытался проснуться от кошмара. «Если он здесь, если это правда, тогда почему сейчас?» Костнер медленно перевел взгляд на него. «Потому что время вышло». Эти слова прозвучали почти шепотом, но эффект был оглушительным. Калтри сжал край стола так, что побелели костяшки пальцев. «Что именно он хочет?» — спросил он. Костнер сделал паузу, затем ответил. «Восстановить то, что, по его мнению, было у него украдено». «И что это?» — холодно спросила Камилла. Костнер посмотрел прямо на нее. «Влияние. Контроль. И кровь». В зале повисла тишина. Кэтрин невольно придвинулась ближе к Уильяму. «Вы хотите сказать», — начала она, но не смогла закончить. «Я хочу сказать», — перебил ее Костнер, «что он всегда работал не один. И его методы никогда не были случайными. Он выбирает цель, изучает ее, и затем исчезает, оставляя за собой только вопросы». Гарри резко повернулся к Меган. «Ты знала, что он здесь?» Меган отрицательно покачала головой, но ее взгляд метнулся в сторону, слишком быстро, слишком нервно. И Гарри это заметил. «Ты врешь», — прошептал он. Она молчала. Калтри выпрямился. «Мы не можем полагаться на догадки», — сказал он. «Нам нужны доказательства». Костнер кивнул. «Именно поэтому я здесь». Он достал из кармана еще один предмет, небольшой металлический флеш-накопитель, и положил его на стол. Здесь записи. Перемещения. Контакты. И одна видеозапись. Уильям быстро подошел и взял устройство. «Что на ней?»
Костнер посмотрел прямо ему в глаза. Ответ. Спустя несколько минут они уже находились в небольшом приватном кабинете дворца. На экране медленно загружалось видео. Качество было плохим, как будто запись сделана скрытой камерой. На экране появился темный переулок. Камера слегка дрожала. И затем фигура. Мужчина в длинном пальто, стоящий под тусклым фонарем. Его лицо было наполовину скрыто тенью, но когда он сделал шаг вперед, Меган резко вдохнула. Гарри сжал кулаки. «Это он», — прошептала она. Мужчина поднял голову, и его глаза блеснули в свете фонаря. Но затем он сделал нечто странное. Он посмотрел прямо в камеру. Как будто знал, что за ним наблюдают. И улыбнулся. Холодной, почти мертвой улыбкой. «Когда это было снято?» — спросил Уильям, не отрывая взгляда от экрана. 3 дня назад», — ответил Костнер. «Где?» «В 2 километрах отсюда». Комната будто сжалась. Карл медленно опустился в кресло. Он слишком близко. И в этот момент экран внезапно погас. Связь оборвалась. «Что за...» — начал Уильям, но его перебил звук. Тихий. Почти незаметный. Стук. Все замерли. Стук повторился. На этот раз громче. Он доносился из-за двери кабинета. Гарри медленно повернул голову. «Кто там?» Ответа не последовало. Только тишина. А затем ручка двери медленно начала поворачиваться. Ручка двери медленно провернулась до конца. Никто не двигался. Секунда растянулась в вечность, и в этой тишине было слышно, как у каждого учащается дыхание. Гарри сделал шаг вперед, будто хотел сам открыть дверь, но Уильям резко остановил его рукой. «Подожди». Щелчок. Дверь приоткрылась сама. Но за ней никого не было. Только темный коридор, освещенный тусклым светом настенных ламп. Кэтрин едва слышно прошептала. «Это невозможно». Костнер медленно подошел ближе, не сводя глаз с проема. «Он любит такие игры», — тихо сказал он. Появляться, исчезать, давать понять, что он рядом. Карл Три встал, несмотря на возраст и тяжесть момента. «Закройте дверь», — приказал он. Но прежде чем кто-либо успел это сделать, из коридора донесся звук шагов. Медленных. Ровных. Кто-то шел прямо к ним. Гарри больше не ждал. Он резко распахнул дверь полностью и вышел в коридор. «Стой!» — крикнул он. Но шаги прекратились. Коридор был пуст. Только длинная дорожка ковра, уходящая вглубь, и ряды закрытых дверей. Гарри оглянулся, затем сделал несколько шагов вперед. «Я знаю, что ты здесь». Его голос эхом разнесся по коридору. Тишина. Но затем что-то мелькнуло. В отражении зеркала на стене. Гарри резко повернулся. И увидел. Фигура стояла в конце коридора. Та же самая, что на видео. Длинное пальто. Полуосвещенное лицо. И эти глаза. Гарри застыл. «Это ты», — прошептал он. Мужчина не двигался. Затем медленно поднял руку. И слегка кивнул. Как будто приветствовал старого знакомого. «Гарри!» — крикнул Уильям из кабинета. «Вернись!» Но Гарри уже сделал шаг вперед. Потом еще один. Фигура не убегала. Она ждала. И вдруг заговорила. Голос был тихим, но отчетливым, словно он звучал прямо в голове. «Ты опоздал». Гарри замер. «Что?» Все уже началось. В этот момент свет в коридоре мигнул. 1 раз. 2. И затем погас. Темнота накрыла все. Из кабинета раздался крик Камиллы. «Свет!» Кэтрин схватилась за Уильяма. Карл пытался что-то сказать, но его голос утонул в шуме.
А Гарри остался один в темноте. И тогда он услышал дыхание. Прямо рядом с собой. Слишком близко. «Ты хотел правду», — прошептал голос у его уха. Гарри резко обернулся, но ничего не увидел. «Тогда слушай внимательно». Вспыхнул аварийный свет. И фигура снова стояла перед ним. Теперь ближе. Гораздо ближе. Настолько, что Гарри мог разглядеть каждую черту его лица. И в этот момент он понял. Это было не просто сходство. Это было нечто хуже. Черты лица мужчины напоминали его самого. Как будто они были связаны куда глубже, чем он мог представить. Гарри отступил. Нет, это невозможно. Мужчина усмехнулся. Ты действительно ничего не знаешь, да? В кабинете Уильям выбежал в коридор. Гарри. Но в этот момент фигура резко шагнула вперед. И схватила Гарри за плечо. Холод прикосновения был неестественным. Почти мертвым. «Пришло время вернуть долг», — прошептал он. И свет снова погас. Темнота снова поглотила все вокруг, будто сама реальность на мгновение исчезла. Гарри почувствовал, как холодная рука сжимает его плечо сильнее, почти до боли. Его дыхание сбилось, сердце билось так громко, что заглушало все остальные звуки. «Отпусти», — прошептал он, но голос прозвучал слабее, чем он ожидал. Фигура приблизилась еще ближе. «Ты даже не понимаешь, кто ты», — тихо произнес мужчина. В этот момент аварийный свет вновь вспыхнул, но уже слабее, словно борясь с чем-то невидимым. Уильям, выбежавший в коридор, увидел только Гарри, стоящего посреди пустого пространства, с широко раскрытыми глазами. «Гарри». Он подбежал к нему и схватил за руку. «Здесь никого нет». Но Гарри не отрывал взгляд от точки перед собой. «Он здесь, он прямо передо мной». Уильям оглянулся. Пусто. Костнер и Карл III вышли следом, Камилла и Кэтрин остались у двери, не решаясь приблизиться. «Что он говорит?» — спросил Костнер напряженно. Гарри сглотнул. «Он говорит, что я не знаю, кто я». Меган медленно вышла из кабинета. Ее лицо было бледным, но в глазах появилась странная решимость. «Потому что это правда», — тихо сказала она. Все повернулись к ней. «Что ты имеешь в виду?» — резко спросил Уильям. Меган посмотрела прямо на Гарри. «Твой мир, вся твоя жизнь, она была построена на лжи». Карл III шагнул вперед. «Меган, сейчас не время для загадок». Она проигнорировала его. «Гарри, вспомни», ее голос стал мягче, почти гипнотическим. «Вспомни тот день, когда ты был ребенком, когда произошел тот инцидент». Гарри нахмурился. «Я не понимаю». И вдруг в его голове вспыхнуло воспоминание. Слабое, размытое. Коридор. Крики. Чей-то голос, зовущий его по имени, но не Гарри. Другое имя. Он резко схватился за голову. «Нет, нет, это неправда». Фигура снова появилась перед ним, теперь уже видимая для всех. Кэтрин вскрикнула. Камилла отступила назад. «Боже!» Мужчина стоял спокойно, словно всегда был здесь. «Пришло время», — сказал он. Карл III посмотрел на него с ледяным выражением лица. «Кто ты?» Мужчина перевел взгляд на него. «Тот, кого вы пытались стереть». Костнер шагнул вперед. «Назови свое имя». Мужчина усмехнулся. «У меня было много имен». Он снова посмотрел на Гарри. «Но для тебя я был отцом». Тишина ударила сильнее любого крика. «Нет». Гарри сделал шаг назад. «Это невозможно. Мой отец это...» Он замолчал. Слова застряли в горле. Карл III не двигался. Его лицо стало каменным. Меган закрыла глаза. «Я пыталась сказать тебе», — прошептала она. Уильям резко повернулся к Карлу.
Скажи, что это ложь. Но Карл молчал. И это молчание было страшнее любого признания. Гарри медленно опустил руки. Его взгляд стал пустым. Тогда кто я? Мужчина сделал шаг вперед. Ты часть того, что мы создали. Костнер нахмурился. Что это значит? Мужчина повернул голову к нему. Это значит, что все только начинается. В этот момент за окнами дворца раздался громкий звук. Сирены. Много сирен. Кэтрин подбежала к окну и выглянула. Ее лицо побледнело. Там полиция и не только. Уильям подошел к ней. Что происходит? Она медленно повернулась. Весь дворец окружен. Мужчина улыбнулся. Я же говорил, все уже началось. И в ту же секунду в коридоре раздался глухой удар. Как будто что-то тяжелое упало. А затем еще один. И еще. Шаги. Но ни одного человека. Многих. Они приближались. И звук их шагов был странным. Слишком синхронным. Слишком одинаковым. Шаги становились громче, приближаясь с пугающей точностью, будто десятки людей двигались как единый организм. Воздух в коридоре стал тяжелее, словно перед грозой, но здесь не было ветра, только нарастающее ощущение чужого присутствия. Гарри стоял неподвижно, его взгляд метался между мужчиной и темным коридором, откуда надвигался этот странный звук. «Кто они?» – прошептал он. Мужчина чуть наклонил голову, словно наслаждаясь моментом. «Те, кого вы забыли», — ответил он тихо. «Те, кто исчез без следа, по приказу». Карл сжал зубы. «Это невозможно. Таких операций не существовало». Мужчина медленно повернулся к нему. «Вы так думаете или вам так сказали?» Камилла отступила еще дальше, прижавшись к стене. Кэтрин крепко держала руку Уильяма. Костнер напрягся, его взгляд стал холодным и расчетливым. «Это психологическая атака», — сказал он. «Он пытается нас дестабилизировать». Но в этот момент из тьмы коридора начали появляться силуэты. Один. Потом второй. Третий. Они двигались синхронно, их шаги совпадали до доли секунды. Лица были бледными, почти лишенными выражения, глаза пустыми, словно выжженными изнутри. Гарри сделал шаг назад. «Это люди». Мужчина улыбнулся шире. «Когда-то были». Тени приблизились, и теперь стало ясно, их одежда была разной, из разных эпох, но всех объединяло одно — следы насилия. У кого-то были шрамы, у кого-то странные темные пятна на коже, как ожоги. Кэтрин тихо вскрикнула. «Они смотрят на нас». И действительно, все фигуры одновременно подняли головы. И посмотрели. Прямо на Гарри. Он почувствовал, как холод пробежал по позвоночнику. «Почему он на меня?» Мужчина подошел ближе и встал рядом с ним. «Потому что ты ключ». «Ключ к чему?» — резко спросил Уильям. Мужчина перевел взгляд на него. «К тому, что было спрятано внутри тебя с детства». Гарри покачал головой. «Нет, я ничего не знаю». «Именно», — тихо ответил мужчина. «Ты не знаешь». И в этот момент одна из фигур вышла вперед. Медленно. С трудом, будто каждый шаг давался ей с усилием. Это была женщина. Ее лицо было искажено, но в нем угадывались знакомые черты. Гарри резко вдохнул. Я видел ее. Образ вспыхнул в его памяти. Сон. Повторяющийся кошмар из детства. Та же женщина, стоящая в темноте и протягивающая к нему руку. «Помоги», — прошептала она. Ее голос был слабым, почти нечеловеческим. Гарри задрожал. «Это невозможно, ты не настоящая». Но женщина сделала еще шаг. «Ты помнишь», — прошептала она. «Ты был там». Гарри схватился за голову.
Фрагменты воспоминаний начали всплывать. Темная комната. Крики. Кровь. И он. Стоящий в центре. «Нет!» — закричал он, падая на колени. Мужчина положил руку ему на плечо. «Да», — тихо сказал он. «Ты видел все. Потому что ты был частью этого». Уильям шагнул вперед. «Хватит. Что вы с ним сделали?» Костнер попытался приблизиться, но фигуры одновременно сделали шаг вперед, блокируя путь. Калтри поднял руку. «Достаточно». Его голос прозвучал властно, но даже он не смог остановить происходящее. Меган стояла неподвижно, ее глаза были полны ужаса. «Я не знала, что это зайдет так далеко», — прошептала она. Мужчина посмотрел на нее. «Ты знала достаточно». Затем он снова обратился к Гарри. Пришло время вспомнить все. Он наклонился ближе. «Потому что если ты не вспомнишь...» Он сделал паузу. И в этот момент все фигуры одновременно сделали шаг вперед. Они вспомнят за тебя. И их глаза внезапно загорелись тусклым, холодным светом. Свет в их глазах был неестественным, тусклым, холодным, словно отражение чего-то, что не принадлежало этому миру. Он не просто пугал, он давил, проникал внутрь, заставляя сердце сжиматься. Гарри закричал. Не от боли, а от того, что он начал вспоминать. Образы нахлынули лавиной. Комната без окон. Металлический стол. Голоса много голосов. Он подходит. Он реагирует. Продолжайте. Гарри упал на пол, хватаясь за голову. Хватит, пожалуйста, остановите это. Мужчина стоял над ним, наблюдая. «Это только начало», — тихо сказал он. Уильям бросился вперед, но фигуры одновременно вытянули руки, преграждая путь. Их движения были механическими, синхронными, словно они управлялись одной волей. «Уберите их!» — крикнул он, пытаясь пробиться. Костнер тоже шагнул вперед. «Гарри, слушай меня. Это манипуляция. Не позволяй им». Но голос оборвался. Одна из фигур повернула голову к нему. И в ее глазах вспыхнул тот же холодный свет. Костнер замер. Калтри сделал шаг назад. Это невозможно. Камилла уже не скрывала страха. Кэтрин прижалась к стене, не в силах отвести взгляд. А Гарри, он больше не слышал их. Он был там. В прошлом. «Ты особенный», — сказал голос. «Ты можешь видеть больше, чем другие». Маленький мальчик стоял в центре комнаты. Он не плакал. Он смотрел. Перед ним стояла та самая женщина. Та же. С искаженным лицом. «Почему ты не боишься?» — спросил голос. Мальчик медленно поднял руку и коснулся ее. Женщина закричала. Но не от боли, а от освобождения. Гарри резко открыл глаза. Его дыхание стало ровным. Слишком ровным. Он больше не дрожал. Мужчина наклонился ближе. «Ты вспомнил». Гарри медленно поднялся. Его взгляд изменился. Он стал холодным. Пустым. «Да», — тихо ответил он. Уильям замер. «Гарри». Но Гарри не смотрел на него. Он смотрел на фигуры. И затем. Они отступили. Все сразу. Синхронно. Словно подчиняясь ему. Кэтрин ахнула. Они слушаются его. Костнер нахмурился. Нет, это не просто так. Мужчина улыбнулся. Теперь ты понимаешь. Гарри сделал шаг вперед. Фигуры расступились, открывая ему путь. «Они не хотят нас убить», — сказал он тихо. «Они хотят, чтобы я завершил это». Калтри шагнул вперед. «Гарри, остановись. Ты не знаешь, что делаешь». Гарри медленно повернул голову.
И впервые посмотрел на него. Нет, его голос был спокойным, почти чужим. Это вы не знаете. Меган закрыла рот рукой. Гарри. Он посмотрел на нее. На мгновение в его глазах мелькнуло что-то человеческое. Но исчезло. «Ты привела меня к правде», — сказал он. Мужчина кивнул. «И теперь ты должен сделать выбор». Гарри посмотрел на свои руки. Затем на фигуры. Затем на свою семью. Долгая пауза. Тишина стала невыносимой. «Какой выбор?» — спросил он. Мужчина сделал шаг вперед. «Либо ты вернешь все, как было». Он указал на фигуры. «Либо ты освободишь их». «И что это значит?» — тихо спросил Гарри. Мужчина посмотрел ему прямо в глаза. «Это значит, что кто-то должен занять их место». И в этот момент все фигуры одновременно повернули головы. И снова посмотрели. На королевскую семью. Взгляды десятков фигур одновременно остановились на королевской семье. Это не было обычным вниманием, в их глазах читалось ожидание. Холодное, безжалостное. Кэтрин сделала шаг назад, прижавшись к Уильяму. Нет, это не может происходить на самом деле. Камилла тихо застонала, ее рука дрожала, сжимая край стола. Карл Три стоял прямо, но его лицо побледнело. Даже он понимал, сейчас решается нечто большее, чем просто судьба их семьи. Гарри медленно перевел взгляд на них. На Уильяма. На Кэтрин. На Камиллу. И, наконец, на Карла. «Это цена», — прошептал он. «Гарри». Уильям шагнул вперед, игнорируя фигуры. «Посмотри на меня. Ты не такой. Это не ты». Но Гарри не реагировал. Мужчина рядом с ним чуть наклонился. «Они никогда не говорили тебе правду», — тихо сказал он. «Они использовали тебя с самого начала». Карл резко поднял голос. «Это ложь». Мужчина перевел взгляд на него. «Тогда скажите ему». «Сейчас». Тишина. Карл не ответил. И этого было достаточно. Гарри медленно кивнул, словно подтверждая свои худшие догадки. «Значит, все это правда». Меган шагнула вперед. «Гарри, пожалуйста, послушай меня. Ты не обязан». Он резко поднял руку. Она замолчала. «Я обязан», — спокойно сказал он. «Потому что я помню». Фигуры чуть наклонились вперед, словно приближаясь к завершению чего-то неизбежного. «Они не умерли», — продолжил Гарри. «Их держали между». Коснер сжал кулаки. «Это невозможно, это против всех законов». «Это вне законов», — перебил его мужчина. «Это то, что создается в тени». Гарри сделал еще шаг вперед. Фигуры расступились еще шире. «Они страдают», — сказал он тихо. «Я чувствую это». И в этот момент одна из фигур протянула к нему руку. Та самая женщина. «Помоги», — прошептала она. Гарри посмотрел на нее. Долго. Мучительно. Затем перевел взгляд на свою семью. Уильям смотрел на него с отчаянием. Кэтрин со страхом. Камилла с мольбой. Карл с тяжелым, подавленным пониманием. «Если я освобожу их», — медленно сказал Гарри, — «кто займет их место?» Мужчина не ответил сразу. Он просто посмотрел на королевскую семью. И затем улыбнулся. Гарри понял. Его дыхание сбилось. «Нет». Уильям шагнул вперед. «Что он тебе сказал?» Гарри покачал головой. Он ничего не сказал. Пауза. «Я сам понял». И в этот момент фигуры начали двигаться. Медленно. Они окружали. Сжимали кольцо. Кэтрин закричала. «Уильям». Камилла схватилась за руку Карла. «Сделай что-нибудь». Но было поздно. Фигуры уже были слишком близко.
И тогда Гарри поднял руку. Все замерли. Даже фигуры. «Стойте!» Они остановились. Полностью точка, словно время остановилось вместе с ними. Мужчина внимательно наблюдал. «Ты готов?» — тихо сказал он. Гарри закрыл глаза. Долгая пауза. Все зависло. Каждое дыхание. Каждый звук. «Я сделаю это», — прошептал он. Уильям закричал. «Нет». Но Гарри уже сделал шаг вперед. И протянул руку к ближайшей фигуре. Женщина смотрела на него. С надеждой. С болью. И в тот момент, когда их пальцы почти соприкоснулись, в коридоре раздался резкий, оглушительный выстрел. Звук выстрела разорвал напряжение, как нож разрежает ткань. Все замерли. На долю секунды время будто остановилось. Затем одна из фигур, та самая женщина, резко отшатнулась. В ее груди появилось темное пятно, которое начало медленно расползаться, словно тень поглощала ее изнутри. Кэтрин вскрикнула. Камилла закрыла лицо руками. Уильям инстинктивно прикрыл собой их. Гарри застыл, его рука все еще была вытянута вперед. «Нет», — прошептал он. Из конца коридора раздались быстрые шаги. Вооруженные люди ворвались внутрь. Черная форма. Холодные лица. Без знаков отличия. «Всем стоять!» Прозвучал резкий голос. Фигуры начали двигаться. Но не так, как раньше. Они дергались, словно их контроль был нарушен. Некоторые повернули головы к вошедшим. И в их глазах вспыхнул яркий, агрессивный свет. «Огонь!» Последовал приказ. И началось. Выстрелы эхом разнеслись по коридору. Пули проходили сквозь фигуры, но не так, как сквозь обычных людей. Они замедлялись. Как будто встречали сопротивление в воздухе. Некоторые фигуры падали. Другие продолжали идти. Мужчина в пальто стоял неподвижно. И улыбался. «Вы всегда все портите», — тихо сказал он. Костнер резко обернулся к нему. «Кто они?» «Те, кто думал, что контролирует это», — ответил он. Но они опоздали. Гарри повернулся к мужчине. «Останови это». «Я не могу», — спокойно ответил он. «Теперь это твоя роль». Одна из фигур резко бросилась вперед. Солдат не успел среагировать. Ее рука прошла сквозь его грудь. Он замер. А затем медленно рухнул на пол. Кэтрин закричала. Уильям схватил ее и потащил назад. Карл стоял, не двигаясь, словно парализованный происходящим. Камилла плакала. «Гарри!» — крикнул Уильям. «Сделай что-нибудь». Гарри посмотрел на свои руки. Они дрожали. Но не от страха. От силы. Он чувствовал их. Всех. Каждую фигуру. Каждую боль. Каждый крик. И тогда он понял. «Они не остановятся», — прошептал он. Мужчина кивнул. «Пока ты не выберешь». Выстрелы продолжались. Коридор наполнялся дымом. Крики. Падения. Хаос. Фигуры наступали. Солдаты отступали. «Гарри». Голос Меган пробился сквозь шум. Он повернулся к ней. Ее лицо было в слезах. «Ты не должен делать это один», — сказала она. Он посмотрел на нее долго. Затем на свою семью. И снова на фигуры. «Есть другой способ?» — спросил он. Мужчина чуть наклонил голову. «Всегда есть». «Какой?» Пауза. Мужчина медленно улыбнулся. «Разделить». Гарри нахмурился. «Что это значит?» «Это значит», мужчина сделал шаг ближе, его голос стал тише, почти шепотом, «что ты не обязан нести это один». Гарри замер. Понимание пришло мгновенно.
И было ужасным. Он медленно повернул голову. На свою семью. На Уильяма. На Кэтрин. На Карла. На Камиллу. «Нет», — прошептал он. Мужчина не отводил взгляда. «Да». В этот момент фигуры одновременно остановились. Выстрелы стихли. Солдаты замерли, не понимая, что происходит. Тишина вернулась. Густая. Тяжелая. Гарри сделал шаг назад. «Я не позволю этому случиться». «Тогда они останутся», — спокойно сказал мужчина. Одна из фигур снова подняла голову. Ее лицо исказилось от боли. «Пожалуйста», — прошептала она. Гарри закрыл глаза. Его дыхание стало медленным. Глубоким. «Ты должен выбрать», — сказал мужчина. Долгая пауза. И затем Гарри открыл глаза. И в них больше не было сомнения. «Тогда», — тихо сказал он, — «я возьму все на себя». Мужчина впервые перестал улыбаться. «Ты не выдержишь. Посмотрим». И в этот момент Гарри поднял обе руки. Фигуры начали двигаться. Но теперь к нему. Все сразу. Как поток. Как тьма. И когда первая из них коснулась его, свет в коридоре вспыхнул ослепительно ярко. Свет был настолько ярким, что на мгновение все ослепли. Он не просто заполнил коридор, он словно выжигал тени, заставляя исчезать все, что казалось реальным. Раздался крик. Не один. Множество. Смешанные голоса, сливающиеся в единый, нечеловеческий звук. Уильям закрыл глаза, пытаясь защититься от света. Кэтрин прижалась к нему, зажмурившись. Камилла упала на колени. Карл едва удержался на ногах, прикрывая лицо рукой. Коснер отступил назад, его лицо исказилось от напряжения. А Гарри стоял в центре. Фигуры касались его. Одна за другой. И с каждым прикосновением его тело вздрагивало. Как будто через него проходил ток. Или что-то гораздо хуже. «Держись!» — крикнул Уильям, не видя, что происходит. Но Гарри уже не слышал его. Он был внутри. Внутри их боли. Внутри их воспоминаний. Он видел все. Темнота. Комнаты. Крики. Люди, исчезающие без следа. Приказы, отдаваемые холодными голосами. И символ. Повторяющийся. Снова и снова. Гарри резко открыл глаза. «Это не просто организация», — прошептал он. Мужчина наблюдал. «Конечно, нет. Это система», — продолжил Гарри. Она была частью всего, с самого начала. Коснер нахмурился. «О чем ты говоришь?» Гарри посмотрел на него. Это не скрывалось. Пауза. Это было узаконено. Карл замер. Его лицо побледнело еще сильнее. «Нет». Гарри перевел взгляд на него. «Да». Тишина. Тяжелая. Неизбежная. Фигуры продолжали входить в него. Свет вокруг становился все ярче. Но вместе с этим тело Гарри начинало меняться. Его кожа становилась бледнее. Глаза глубже. Темнее. «Останови это!» — крикнула Камилла. «Он не может», — ответил Коснер. Уже слишком поздно. Меган стояла, не двигаясь. Слезы текли по ее лицу. «Прости», — прошептала она. Гарри посмотрел на нее. На мгновение. И в его взгляде снова появилось что-то человеческое. «Ты знала», — тихо сказал он. Она закрыла глаза. «Я знала часть. Этого было достаточно». Последняя фигура подошла к нему. Та самая женщина. Она смотрела прямо в его глаза. «Спасибо», — прошептала она. И коснулась его. В этот момент свет резко исчез.
Полностью тишина. Абсолютная. Никто не двигался. Никто не дышал. Секунда. 2. 3. И затем раздался звук. Глухой. Тяжелый. Тело упало на пол. Кэтрин вскрикнула. Гарри. Свет медленно вернулся. Слабый,